Ребята, всем привет, Кроссер CR1, этот уже скутер с пробегом, включаем, смотрим. Короче, я знаю, что у него пробег больше 2000 километров. У клиента сгорел контроллер, он эксплуатируется нормально. Пыль, грязь, он ездит везде. В общем, скутер такой, видавший. Контроллер новый нашли, но смотрите, в чем интерес. То есть мы его подключаем по цветам. Тут предохранитель должен быть на 10 ампер, но тут сгоревшего у меня под рукой нет, поставил на 5. Потому что его родная десятка, она сгорела. Не будем сейчас всю эту проводку разбирать, просто силовое подключение, датчики холла от мотора, фазные провода от мотора, ну остальное уже не важно. И вот мы подключаем по цветам, снимаем с паркинга, и у нас такая история. Что у нас это происходит? У нас несовпадение фазных проводов, либо ответных проводов датчиков холла к мотору. Нам надо с вами играться, ловить тот момент, пока мы найдем, где он будет ехать. То есть мы можем менять местами фазные провода. Вот он уже поехал. Но мы слышим, что работа некорректная у него. То есть он гудит, воет. Надо искать комбинации, при которых он будет совпадать. Потому что производители контроллеров и производители моторов, у них договоренность по цветам может отличаться. Не попали. Не попали. Ну, попробуем еще сделать вот так вот. Тут ставим по цветам. Тут комбинаций на самом деле большое количество, и надо садиться как бы и внимательно каждую комбинацию проверять. Давайте попробуем вот еще здесь на маленьком. Я вам покажу, смотрите, это нам, Стас мне скинул. Вот такая штука есть. Как можно распиновывать провода фазные и датчиков холла. И подбираете, то есть по этой таблице садите, играетесь. Тут 50 комбинаций. При какой комбинации сработать может контроллер? Мне нужна иголка. Понятно, что первые мы проверяем при таком расположении фазных проводов. Вытягиваем пин. Допустим, желтый остается. Меняем местами синий и зеленый. Поехал. Но неадекватно работает. Едет назад, видите? То есть он сейчас будет назад. Причем слышно, что мотор уходит в разнос. На спидометре 90 километров почти. Конечно, мы так сожжем скутер. И будет перегрев, это не подходит. Ищем другую комбинацию. На клеммах есть усики. Внимательно с ними, осторожно, чтобы они были целые. Вот сейчас мы поймали с вами, нам повезло, можно найти быстро, а может не повезти, надо будет искать долго. Ну, в общем, смотрите, здесь получается фазные провода остаются по цветам, желтый, синий, силовые фазные. И ответные их, черный-красный мы не меняем, это плюс-минус, он не меняется. А вот эти три, видите, у нас получается желтый с синим, зеленый, желтый с синим. В такой кодировке он работает. Проверяем шум, звук, корректность работы, снимаем с паркинга. Мотор работает тихо, микрофон подношу, чтобы вы слышали. Первая, вторая, третья. Крутим, ждем, греется, не греется. Все в порядке. Подключаем сигналку. Включаем, проверяем. Ставится, снимается. Бесключевой доступ. Все есть. Все, ребят, всем пока.